Мотор поехал. Дубль 1, давай. Тимба. Саямба-карамба. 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 Какая Буся? Собаку зовут Буся. И Маруся. Мою сестру Машу зовут. Да. Я Маша. Меня тоже рад. Так ты ее научи что-нибудь. Так. А куда ты мы сховались? Сховались под мои ботинки. Саша. Ух ты. Какая тутка. Тутка, ту-ту-ту. Держись. Пусть держись. А может апорт ты научишь ее апорт? Она знает апорт. Так давай ей палку какую-нибудь или игрушку. Мячика. И будет. Кто ее лезет? Собака Буся. Ах ты какая Буся. Подождите минутку. А куда угнала собака? Без Маши. Я все понял. Тут у меня съемка. Сейчас, одну минутку. Всего лишь одну минутку. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, 3 рубля. Вот. Твой настоящий рюкзак. Да? Давай. Что-то он тяжеловатый рюкзак. Или картошка фри. Эта картошка фри с меня падает. Смотри, это Да. самое смешное. Уже... За неделю она подросла. И потяжелела. Вообще за 2 недели. Так надо делать что-то. У тебя будет шашлык. Шашлык на мангале. Смотрите. Шарф натуральный. Шарфик натуральный. Ой, Дольче Габбана. настоящий натуральный шарф. Да? Да. Шарф, ты куда? Мы не договаривались. Шарф, вы куда? О, пойдет. Если ее расчесать, то от расчески электрозаряд будет. Потому что натуральная шерсть.
О, как бывает Смотри. в мире. Настоящая физика. Натуральный живой шарик. Как часик. Или колбаса хот-дог. Ты хот-дог? Худок, выхода. Иди. Хот-дог, вы тут что? Пропали хот-дог. Натуральный рюкзак. Да, все. Рюкзак! Рюкзак, пошли. Рюкзак очень упал вниз. Ну, тогда... Видео закончилось. Рюкзачок пусть Да. собаки надо. Надо отдохнуть собаке. 6 минут.